Уважаемые дорогие клиенты, хотим представить вам стол, который будет вам необходим и вашим друзьям на вашем приусадебном участке. Это стол-очаг, или как его называют, стол-кострище. Хочу продемонстрировать вам его комплектацию. Это антиискровая сетка противопожарная, когда вы разжигаете огонь и отлучаетесь, чтобы образовались угли вы накрываете. Искры через сеточку не проходят, не летят на сухую траву, ничто не загорается. В таком функционале, как сейчас, вы можете пользоваться этим столом просто как столом. То есть с крышечкой. Если вы хотите пожарить барбекю, то легким движением руки снимаете вот эту крышечку, убираете ее в специальное место. Заранее здесь есть две решеточки. В этой чаше, которая изготовлена из жаропрочной стали, покрыта жаропрочной эмалью. Вот этой чаше 3 года, с ней ничего не случилось, стоит под открытым небом. Вы разжигаете костер, угли, ложите решеточку, если много углей, жарите барбекю. Чтобы поменять решеточку, также в комплекте идет вот такая вот интересная кочережечка. Вы берете решеточку, снимаете, убираете. Вместо нее берете другую маленькую решеточку, например, вот такую, и ставите, когда мало угля. А если вы, допустим, вдвоем или с кем-то, и жарите, допустим, на ней. Все. Вот такая демонстрация. Во время пользования стола в холодные осенние вечера протягиваете ножки под него, и от этой чаши к вам идет тепло. То есть очень тепло. Во время жары в эту чашу вы можете насыпать лед и положить прохладительные напитки. Шампанское, кола, вино, что хотите.